цибуля. Видал я. Цибуля видал я. Цибуля видал я. Это сорт цибули, которая растет только в Джорджии. Больше нигде она не растет. Ну, так говорят американцы. И она дуже-дуже вкусная. Она серьезно вкусная. Она сладкая. Так. Вот так надо лызнуть. Потом соль макнуть. Вот так должно быть, и потом грызнуть. <смех> <смех> и Стивен засрал Вот это сало. Сказал, что это не сало, что это бекон. Ну согласна, это не сало, это корейка. Ну, я очень рада ей. Оце один кусок я сама сажала. помните, показывала в ресторані распаковку. Оце другий сама доедала. Естественно, не хоче таке їсти. Он говорит, я хочу сала. поїхали в Україну. Ну, или в Чикаго опять в той ресторан. Так ось. Я баба там писала мені. Не пані Тікток чи де воно чи в Інстаграмі, десь там. Я вже 20 років живу в Америці і купляю. Ні, вона не так почала. Перший коментарій. Тю. В чому проблема? Купи сало і засали сама. Я думаю, мабуть, жінка ну, з України просто натрапила мій ролик і не знає де я живу. А я написала, тут нема де купити. Ой, я вже 20 років живу в Америці і купляю свіже сало. І от так, знаєте, 150... вот у этих смайликов ржачных. Ха -ха -ха -а, Смешно, бабе. Так вот, я хочу у этой женщины прекрасной спросить, где она купляет сало? Нехай расскажет. Пиздыш ты. ну где купить сало. Нема Вторая женщина мне писала, что не помню, то ли Пенсильвания, то ли Техас, Тексис. Бол, Українці выращивают тут свиней и продають сало. Отзовитесь, прекрасна женщина. Этому комментарию я більше вірю. Де таке есть? Я куплю сало. Вони ж, наверное, якась почта можуть прислать, чи ні? чи треба только до них їхати? Саша Марика не буде до них їхати. Вакуумно запаковали і прислали. украинцам по Ну, блядь, хохлятка душа, да? <свят> Никто не страдает, <свят> а мы страдаем, бедная. Украинцам сало подавайте. Цибулька вкусная. Что за дискриминация? Обижают нас. Приезжайте в Украину. Блин. Я поехала. Если поеду, то я сала на грибу. А что? в его вакуумную упаковочку вези себе. Вкусная вкусно, вкусно. Что хотела рассказать, девочки? Страдаю, груди болять. Что делать? На тебе кутовые там. Ну, когда перед месячным это наливаются груды, да? А у меня они просто постоянно вот так налиты и болят. Она дала мне направление Брест-центр. Ну, центр, который занимается вот именно грудьми. Что это центр? У них аппойтмент аж в конце месяца. Я спросила у Джета GPT. Он сказал, что это климакс. И что этот период надо просто пережить. Он может длится год или два. Как теперь пережить, Это больно. Что вы скажете? Женщины, которые в таком же прекрасном возрасте, как я, что вы скажете? Какая женщина пишет в Ютубе. Это... У вас такой муж старый. Мой муж сообщаю этой женщине и другим, которые так думаем. Именно старше всего на 6 лет. Чем сколько? Да, на 6. Мне 51, ему 50... Сколько? <laughs> 7. 68 короче, года он. блять. Блядь. <laughs> Все, что хорошо я знаю, дату своего рождения, дату рождения своего сына. Все. Все. Ну, две даты я знаю. Кто, когда родился, когда я замуж вышла, ну, уже вроде помню. Не, мне надо задуматься. 26 августа я замуж вышла. Когда в кого день рождения? Даже в стену. Бля, пиздец. Вирки, ты позор. Я прошу, что мы на памяти дома, что я с кем-то познакомлюсь, и через там пять минут уже не помню, как звать этого человека. Мне кажется, женщина пишет, ого, говорит, аж пять минут. Я, кажется, только вздох сделаю. <сих> Воздух, короче, выдавила ну, выдавала себя и все, и забыла, как звать. Я, а я думаю, ну да, я так сама. Я так лапнула пять минут, какие-то пять минут. Вот а так человек говорит, как его звать, и ты так... И, и все. <сих> Да то я помню, что колбаса была по рубль шестьдесят и по два десять. Вот нашу память. Более любо жрать. Ой, вкусно, девочки, с вами покушала. Два часа дня. Маленький кусочек. Маленький, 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 маленький. Просто хлеба кусочек остался. Тоненький, тоненький. У меня был начальник. Он был <говорит> еврей. Он любил сало. Только что сало было замороженное. Его клал в морозилку. Клали его морозилку. И оно у него всегда там лежало. Вот. А я была типа секретарь печатала такой, ну, секретарь, короче, дело производитель, так скажем. Сейчас. От цибули сопли. И это. И такие момент так жрать хочется. Я в него подворовывала, вот потрушечка патрушечка. Ведь вообще не надо положено сало есть. слышать. Че не, че евреи едят Я не знаю. И так. Отрезала, такой тоненький слайсик. И оно так классно забывало голод, чтобы там дождаться до конца рабочего дня. Боже мой. Всем пока, до новых встреч. И Дениска. Качки. И Дениска. И дурачки. Valentina